Вот машину отремонтировали. Он, короче, на горячей не заводилась. В Монголии. Вон Александр нам все помог. Все нам сделал. Все с нас свел. Куда ехать, куда приехать. Это из того Power Auto Service. Все, машина очень хорошо заводится. Поменяли форсунки, катушки. Все, коллектор почистили. По деньгам 15 тысяч вышло. Свечи новые, катушки новые. Что-то можно было не менять, да, говоришь? ДМРВ не надо было менять вообще. Но походу не в них.